Итак, Итак, у нас торжественный день. вчера на втором этаже муж наконец доделал электрический щиток. Работают все розетки и почти все выключатели. Для нас это событие. Как же много у нас было проводов. Вдруг вы забыли или просто не видели раньше. Это ведь все только для второго этажа. Они торчали из стены пару лет, ждали своего часа, а муж подключал их постепенно. И вот накануне Нового года, когда мы наконец закончили ремонт в коридоре, пришло время поставить последнюю точку, завершить щиток. 1,5 месяца с начала 2026, и он закрыт. Маленькая, но такая важная победа в ремонте нашего старого дома.